Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма Тема дня мене звати Яна Семенюк і Сьогодні у нас у гостях Юрій Сергійович Ілючек, спортивний журналіст та головний редактор газети Спортревю Юрій Сергійович, Я вас вітаю в нашій студії. Нью», Я <laughs> вже так. Юрій Сергійович, знаю, що буквально нещодавно ви повернули з Ріо де Жанейро, де завершились Олімпійські ігри 2016. І нашим глядачам я хочу сказати, що Юрій Ілючик один з 17 спортивних журналістів зі всієї України, які поїхали висвітлювати цю подію у Ріо. Тож одразу перше питання пов'язане з цим, які ваші враження від нашої збірної української збірної від кірограйських спортсменів, як вони себе показали. Ну, на самом деле впечатление, если... Это глобальный вопрос, очень большой, он требует достаточно детального обсуждения. Я думаю, что об этом мы еще будем говорить там и в Ките, и в, Жу, и на и в других лишь, эфирах. И а, скажу, что выступление нашей сборной отображает нынешнее состояние украинского спорта. И перед этими спортсменами, которые завоевали там медали, которые даже завоевали четвертое и пятое места, надо снимать шляпу. Потому что условия реально для развития спорта в нашей стране отличаются в негативную сторону от тех условий, в которых тренируются и готовятся к подобным соревнованиям. Атлеты нужно учитывать, что 16 лет надо для того, чтобы подготовить спортсмена такого уровня, который пробился. Ну, это так ориентировочно на Олимпийские игры. И э, ему надо постоянно уделять внимание. Надо его холить, нежить и лелеять А у нас, к сожалению, об элитных спортсменов вспоминают только непосредственно под, э, перед Олимпиадой, а потом разочаровываются, что, как это они так выступили. Поэтому это здорово. Могло быть и лучше. Там две медали у нас судьи немножечко отобрали, скажем так, золотые две медали. Ну тогда бы мы все кричали, что мы впереди планеты всей, потому что рейтинг идет по золотым медалям. И тогда бы у нас было 4 золотых медали, а это место в 15 сильнейших, там 15-20 сильнейших. Так мы 31 место заняли. И хочу, чтобы зрители учитывали, я говорил об этом на пресс-конференции, что вот этот вот командный неофициальный зачет, он придуман журналистами. Поскольку на Олимпийских играх Международный Олимпийский комитет проводит личное состязание между атлетами. Это э, да, потом рейтинг страны. Так вот, э, атлеты и в честь атлета, который победил, звучит гимн, поднимается флаг. В честь то, то второе, третье место э, тоже поднимаются их флаги и все. Никакого рейтинга МОКа и других этих нет командного. А это все делается спортсменами для того, чтобы оценить там уровень общей выступления и так далее. Так вот в этом рейтинге, да, мы пока 31, но если мы сейчас не задумаемся о том, что происходит в спорте, не изменим приоритеты, не расставим правильно точки, то вот эти э, 12 медалей, завоеванных на этих играх, покажутся нам сказкой по сравнению в Токио через 4 года. Потому что э, и отток тренеров, и отток спортсменов, и условия, в которых готовятся спортсмены и так далее. Поэтому... Поэтому, поэтому. Вот я считаю так на данный момент. А, если а, а пару слов ось саме про спортсменов с Кировоградчины, с Кропивницкого, чи очікуваний был результат для вас? Mm -hmm скажем так, они выступили, ну, от Киджау не боли, это наш дзюдоист, конечно, ожидалось больше, потому что он проиграл в первой же схватке, хотя старался очень, но попал по жребию неудачно и вылетел. Понятно, что ждали большего от него. Дима Яковенко выступил в меру своих нынешних сил, хотя понятно, что тренеры ждали большего, но это 20 место, оно стоит дорогого, об этом можно долго говорить, но тем не менее он прыгнул по личному результату результату лучшему своему в этом сезоне и проиграл буквально в одной попытке. Если бы он взял высоту с первой попытки, а не со второй попытки, быть бы ему в финале, а там можно было и за медали побороться. Тем более, что в условиях, когда Дима состязался, это был забег Усейна Болта. Это был мировой рекорд на 400 метров. То есть стадион весь ревел, и, это, и сконцентрироваться было очень сложно на квалификации. Поэтому Дима выступил хорошо. То есть достойно набрался опыта и думаю, что в будущем он будет только прибавлять и расти, зная его Таня Мельник, умничка, молодец, э, можно сказать, пятое место это здорово. Да, мы рассчитывали на большее после квалификации, где девочки стали третьими, но э, Таня Мельник выполнила все свои задачи, и, зная характер этой девчонки, зная умения, со всеми же беседовал после соревнований, зная ее стремление добиваться успехов, думаю, что это далеко не последний ее успех на Олимпийских играх. Это пятое место. Ну, пока вот маймо ты маймо, ма, а я еще раз повторяю, надо учитывать то, что каждый, кто пробился на Олимпийские игры, условия на самом деле отбора у Димы 2.30 прыгнуть, в мире единицы прыгают на таких высотах. У Тани там эстафета пробиться там число 24 сильнейших команд мира. Там приезжают элита мирового спорта. Поэтому перед каждым, кто пробился, и все эти разговоры о том, что мы повезли туда туристов, ну попробуйте, пробейтесь на Олимпийские игры, а потом говорите о туристах. Поэтому чем больше мы возим атлетов, тем больше они набираются опыта, тем больше они проникаются олимпийским духом. Юрий Сергеевич, цікава э, ваша точка зрения э, про умовы в которых пребывали спортсмены, журналисты, потому еще у ЗМИ было очень много... Спортсмены, не знаю, в Олимпийской деревне не был, Говорят, что да, у них там были проблемы. Хотя вот в этом... Опять-таки вернусь к Тане Она красноречиво сказала, а я приехала сюда соревноваться. У меня есть комната, да, кроватки маленькие. Есть шкаф, куда можно положить. Да, он там это самое. Но главное, у меня условия, у меня масса море впечатлений, и я приехала сюда сражаться за награды. Ну, а то, что может у кого-то... У, у них горячая вода была. У Димы была горячая вода. У кого-то не было горячей воды. Ну, бразильцы, они такие, они немножко расхлябанные. Поэтому э, они, когда получали Олимпиаду, они были седьмой или пятой экономикой в мире. Потом грянул кризис нефтяной, и они посыпались, и, и вылезли все вот эти проблемы. Хотя к олимпийским аренам проблем не было. Все было, и зрителей было достаточно там, где я был, и сами олимпийские арены были готовы к состязаниям. А вот условия, условия для журналистов меня устроили, как как дебютанта Олимпийских игр, как человека, который впервые побывал на Олимпийских играх, э, впервые там работал, то меня все устроило. То есть я э, получил массу незабываемых впечатлений, массу эмоций, и хочу похвастаться, что Кировоградчина не осталась без Олимпийской медали. Каждый журналист, который работал на Олимпийских играх, заработал вот такую Олимпийскую награду, вот, и так что мы, Даже тоже, так знак. что мы тоже имеем свою олимпийскую медаль. Здесь и можем и можем этим гордиться. И вот такой диплом к этой, к этой медали. Так что а условия нам условия вот нам выдавали справочники. Я специально взял с собой, где по которым можно mm -hmm. было ориентироваться на всех аренах. Нас подключили к интернету. У нас было на каждом на каждом через Редеч, на жаль, мы имеем часу, Дуже цікава інформація, тож хотелось на останок дізнатись, де будуть історії про ваше перебування в Ріо, де читачі зможуть більше дізнатись, більш детальніше про Олімпійські ігри, про ваші враження. Ну, во-первых, уже были в газете Украина Центр. Я оперативно информировал, сразу же делал статьи, цикл публикаций, уже он завершен. Газета Спорт Ревю это спортивные итоги. Потом мой блог, э, в, ой, мой канал в Ютубе постоянно, оперативно там обновлялась информация и выходила. Сегодня э, э, постарался встретиться с журналистами и пообщаться с ними, рассказать свои впечатления. Плюс впереди еще встреча в галерее Елисаветград и, конечно же, э, конечно же, массой впечатлений поделюсь на родном ките. Так що, я ж говорю, розказувати можна дуже много. Видіть вот в таких вжатих рамках дуже складно все розказати і. Так, и на жаль, час обмежений. Я вам дякую за спілкування. Будемо слідкувати за історіями, перипетіями, які ви будете викладати, і які вже є в просторі інтернету і в газетах. Я вам дякую за розмову. Спасибо, всего доброго, і глядачам. Нагадаю, що сьогодні у програмі тема дня» ми спілкувалися з Юрієм Ілючиком, спортивним журналістом, головним редактором газети Спортрев'ю нью говорили про Олімпіаду 2016 в Ріо. залишайтесь з нами.